Эрдоган не считает Хамас террористами. Россия сохраняет достаточно артиллерии, чтобы контролировать оба берега Днепра, а Венгрия блокирует вступление Швеции в НАТО. Обо всем этом расскажу подробнее. В эфире «Нехта» самые важные и интересные новости. Иран угрожает Штатам, и в Вашингтоне наконец-то отреагировали. Соединенные Штаты не стремятся к конфликту с Ираном. Газогон Baltic Pipe повредил якорь, скорее всего, китайского судна. Будет ли дипломатический скандал? Это также вопрос, который затрагивает ЕС и НАТО, поскольку ущерб нанесен внешним факторам. Сенаторы-республиканцы недовольны предложенным Байденом пакетом помощи и предлагают его изменить, отредактировать раздел с Украиной. Спасибо, что смотрите, спасибо, что доверяете нам. Не забудьте поставить лайк, не забудьте подписаться на канал и не забудьте прокомментировать видео. Это важно, мы тогда будем понимать все, что вы думаете о том, что мы говорим. Поехали. Россия сохраняет достаточно войск и артиллерии в нижнем течении Днепра. В Минобороны Великобритании отмечают активизацию боевых действий в этом районе в течение последней недели. Минобороны РФ перебрасывали войска с этого направления еще год назад, считая его безопасным. Но сейчас Украина имеет плацдарм на берегу Днепра, и ситуация может быть опасной для россиян. К примеру, Институт изучения войны пишет, что украинским силам обороны удалось взять под контроль участок дороги, соединяющий населенные пункты Пойма, казачьи лагеря и Крынки. Вместе с тем, Россия имеет достаточное количество артиллерии и боекомплект, чтобы обстреливать оба берега, говорят в британском Минобороны. Израильские войска готовы к наземной операции в секторе Газа. Об этом говорит и министр обороны, и глава израильского генштаба. Цахал готов к наземным операциям и вместе с политическим эшелоном примет решение о порядке и сроках проведения следующего этапа. Мы ведем войну. На данном этапе есть тактические и стратегические факторы, которые дают нам больше времени для совершенствования и использования каждой минуты, чтобы быть еще более подготовленными. Израильская армия уже не первый день говорит о том, что готовы перейти в наступление, начать наземную операцию, но, скорее всего, именно политические мотивы тому стоят на пути. А президент Турции говорит, что Хамас не террористическая организация. Эрдоган даже отменил свою поездку в Израиль. В знак протеста говорит, что израильские удары убивают детей в Газе. Хамас – это не террористическая организация, а освободительная группа. Группа маджахедов, которая борется за защиту своей земли и своих граждан. Дорогие братья, у нас были хорошие намерения, но он, Израиль, воспользовался нашими хорошими намерениями. У нас был план поехать в Израиль, но он был отменен. Мы не поехали. Если бы это продолжалось с добрыми намерениями, наши отношения могли бы быть другими. Но сейчас, к сожалению, этого тоже не будет, потому что они воспользовались нашими добрыми намерениями. Вместе с тем Риши Сунак, премьер-министр Великобритании, призывает к паузам в войне, но не к прекращению огня, как он сам подчеркивает. А в США советник Белого дома по нацбезопасности считает, что все паузы будут выгодны только Хамас. Вместе с тем в Вашингтоне решили ответить Ирану на его предостережение. В Тегеране якобы предупреждали Соединенные Штаты не вмешиваться в войну. Позвольте мне сказать это перед этим советом. И позвольте мне сказать то, что мы последовательно говорили иранским официальным лицам по другим каналам. Соединенные Штаты не стремятся к конфликту с Ираном. Мы не хотим, чтобы эта война расширялась. Но если Иран и его посредники нападут на американский персонал, где бы то ни было, не сомневайтесь, мы будем защищать наших людей. Мы будем защищать нашу безопасность быстро и решительно. Спикер турецкого парламента подписал протокол о вступлении Швеции в НАТО. Дальше его передадут на рассмотрение комиссии по иностранным делам. Там должно состояться голосование, и затем комитет вынесет решение, скорее всего, положительное. Когда это будет, неизвестно. Зато известно, что Венгрия не будет рассматривать ратификацию заявки Швеции на вступление в НАТО. Правящая венгерская партия Фидес во главе с премьер-министром Виктором Орбаном с июля 2022 года тормозит заявку Швеции.
И объясняет это тем, что в Швеции врут об уровне дипломатии в Вене. Сенаторы-республиканцы собираются изменить пакет помощи Украине и Израилю, предложенный президентом. Те самые 105 миллиардов, которые попросил у Конгресса Джо Байден, некоторые республиканцы хотят распределить по-другому. The Wall Street Journal пишет, что если по Израилю есть однозначная двухпартийная поддержка, то некоторые республиканцы скептически относятся к новому финансированию для Украины, тогда как другие хотели бы финансировать поставки оружия вместо гуманитарной помощи или прямой экономической помощи украинскому правительству. Есть вопросы и к миграционным параграфам, в целом похоже на затягивание времени. Совершенно очевидно, что документ, который был направлен, является лишь определенной отправной точкой. Мы собираемся пройтись по нему очень подробно. Как вы можете видеть, среди наших членов есть горячая заинтересованность в том, чтобы иметь надежное законодательство о безопасности границ. И мы собираемся внести и другие изменения. С другой стороны, есть вероятность того, что документ был заранее обречен. Республиканцы не очень хотят тратить деньги на помощь жителям Газа, потому что эти деньги могут попасть в руки Хамас. А некоторые намекают, что тема поддержки Украины становится непопулярной среди их избирателей. Сенат должен проголосовать за помощь Израилю сейчас, само по себе. Все в Вашингтоне знают, что то, что предложил президент, никогда не пройдет через Палату представителей. Национальное бюро расследований Финляндии обнаружило большой якорь, а также следы волочения на морском дне рядом с местом, где рано утром 8 октября был поврежден газопровод Baltic Connector. Он расположен в Балтийском море между Финляндией и Эстонией. И сейчас служба пытается выяснить, может ли к разрыву газопровода быть причастно грузовое судно, принадлежащее китайской компании. Какое сотрудничество предложил Китай? Расследование ведется на официальном уровне. Сотрудничаем ли мы в этом вопросе с Эстонией и Швецией? Безусловно, мы сотрудничаем со Швецией и Эстонией, поскольку этот вопрос касается и этих стран. Это также вопрос, который затрагивает ЕС и НАТО, поскольку ущерб нанесен внешним фактором. Кроме того, сейчас выясняется, является ли это преднамеренным действием. Можно ли утверждать, что за этим стоит государственный субъект? Сейчас еще рано давать какие-либо комментарии по этому поводу. Пусть власти спокойно проводят расследование. Болгария приступает к строительству 2 дополнительных реакторов на АЭС Козлодуй, что позволит увеличить суммарную мощность производства. Говорит об этом премьер-министр страны Николай Деньков. Строительство первого из 2 новых энергоблоков завершат в 2033 году. Сейчас все только начинается. 광진구 건대구역 동일로 22 출동 요청드립니다. 네, 알겠습니다. 바로 출동하겠습니다. 안전사고 운전대로 녹습니다. 따라 멈추지 마시고 따라서 차분히 이동해 주시기 바랍니다. 시민 여러분께서는 속히 행사하시기 바랍니다. 알려주신 4명, 120... 광진구 상황실 광진구 주시기 바랍니다. 여러분이 안전하게 나가주세요. Спасибо, что смотрите, спасибо за доверие. Жду ваших лайков, репостов и комментариев. Жду, что вы подпишетесь на наши каналы. Это важно и совсем не сложно. И займет совсем немного времени. Зато вы всегда будете в курсе. На этом все. До встречи. Хороших вам новостей.